Может, у кого в округе есть большой пес? Генри прав. Что? Я тоже видел его. Что? Я тоже видел его, Джон. Так, одну минутку. Что ты видел? Хаунда. Там, у оврага. Гигантского хаунда. Слушай, Шерлок, всему можно найти объяснение, правда? На то и существует твой великий мозг. Давай будем опираться на то, что точно известно, на конкретные факты. Когда отбросишь невозможное, то, что осталось, даже неправдоподобное, является правдой. Ты к чему? Ты видишь, я напуган, Джон. Напуган. Шерлок. Я всегда умел абстрагироваться. Не поддаваться нелепым чувствам. Но смотри, мое тело меня предает. Интересно, да? Эмоции. Ложка дегтя, пустяк, который все портит. Ну ладно. Будь спокойнее. Все не так страшно. Немного сдали нервы, но все будет в порядке. Знаешь, утро наступит, и завтра ты придешь в себя, точно? Приду в себя? Тебе отказала логика. Мне? Тут дело не во мне. Шерлок. С моей головой все в порядке, понимаешь ты или нет? Я могу тебе доказать. Нам нужно найти собаку, ведь это твоя блестящая версия. Что ж, отлично. С чего бы начать? А может быть, с них? Сентиментальной вдовы и ее сына, безработного рыбака. Ответ «да». Да? У нее фокстерьер по кличке Виски. Не совсем то, что мы ищем. Шерлок, бога ради. Посмотри на его свитер, совсем не ношеный, он его явно не любит. Может, тесноват или из-за узора нелепого. Это, конечно, подарок от мамы на Рождество. Значит, он хотел ей угодить. Зачем? Деньги, разумеется. Ее ужин обилен, а его порция мала. То есть он хочет произвести на нее впечатление, а на себе экономит. Может, он просто не голоден? Нет, изначально маленькая тарелка. Он ее практически вылизал, а она не доела свой торт. Если бы она угощала его, он бы заказал побольше. Он явно голоден и не богат. Это видно по его манжетам и ботинкам. С чего ты взял, что она его мать? А кто еще мог сделать такой подарок? Возможно, тетя или сестра, но мать вероятнее. О том, что он рыбак, говорят шрамики от крючков на руках. Они довольно старые, и можно предположить, что он давно без работы. Ничего не может найти и обратился за помощью к матери-вдове. Вдове? Да, определенно. На цепочке обручальное кольцо покойного мужа. Для ее пальца оно слишком велико. Она хорошо одета, но ее бижутерия дешевка. Дары покойного мужа — сентиментальность. И, наконец, собака. Шерсть на брюках, о которой трется ее милый дружок. Выше колена шерсти нет, значит, пес небольшой. Может, терьер, но скорее фокстерьер. Зовут Виски. Как ты узнала, Шерлок? Да мы вместе в поезде ехали, и она звала его по имени. А я слушал, так как, в отличие от некоторых, используй свои чувства. Я в порядке, мой мозг пашет, так что оставь меня в покое. Да. Ладно. Ладно. И все же послушай меня. Я ведь твой друг. У меня нет друзей. Да. Отчего бы это?